Привет, друзья, с вами Семен, канал Longboard Уфа. Спасибо большое, что так долго ждете мои видосики, и теперь вы наконец-то дождались. Сезон уже начался, и нам нужно приводить в порядок снарягу. Сегодня в этом выпуске мы поговорим об уходе за подвесками. Зачем это вообще нужно? Во-первых, для того, чтобы подвески не скрипели. Во-вторых, разбитый пивот-кап – причина воблинга даже на маленьких скоростях. Давайте разберем подвески и посмотрим на них детально. В случае с новыми или неубитыми подвесками достаточно смазать пивоты каким-нибудь литолом или графитовой смазкой. Но к таким смазкам очень быстро пристает всякая грязь, песок, потому примерно раз в 2 недели активного катания нужно будет почистить траки и смазывать по новой. Можно, конечно, регулярно менять пивот-капы, но вот парочка таких фигнюшек стоит в среднем 700 рублей. На иностранных форумах рекомендуют пользоваться воском для изготовления свечей. Сами свечи не рекомендуют, потому что там больше примесей, чем самого воска. Но в Уфе, оказывается, не просто найти маленький брикетик воска, только если заказывать оптом, а это дорого. Проще оказалось найти богатые на воск церковные свечи и парафин для горных лыж на теплую погоду, потому что по консистенции он мягкий. Берем нож или маленькую терочку, делаем парафиновую стружку, забиваем щедро пивот-кап парафином, все лишнее вылезет. Подвески обычно скрипят не только в пивотах, но и там, где находятся бушинги. Для этого смазываем вошеры и вешалку в районе бушингов. Собираем все обратно и смотрим на результат. И, ребят, еще один совет. Когда сезон заканчивается, храните свою доску не где-нибудь в холодном гараже или на балконе, а в теплом сухом месте. И обязательно расслабляйте бушинги. Тогда к следующему сезону они не потеряют свою упругость. Спасибо, друзья, за просмотр. Надеюсь, это видео было для вас полезным. У нас есть также группа ВКонтакте и лайв-канал, где больше трэша, угара и катания. Загляните туда. Берегите себя, друзья, катайтесь в защите. Всем пока!